Всем привет, ребята! Я сегодня буду читать комиксы для тебя без приколов. И первый комикс это Азарт охоты. Добро пожаловать в лучшую пекарню Франции. О, Леди Баг! Добрый день, мадам Дипенчен. Мадам Чен. Я бы хотела для моей подруги... Ха-ха, думаю, она уже сделала свой выбор. Сколько вам штук? Весь поднос, пожалуйста. Но... Ой, тише, я заплачу. Вот, прошу. Вам здесь рады в любое время. Спасибо, до встречи. Темнеет, мне нужно домой. Я не могу просто бросить это здесь. Слушай, Майкун, пожалуйста, зови меня Лива. Я сейчас не на арене. Ты Лива, да? Ты стараешься помочь инспектору Алины? Это благородно и все такое, но я думаю, я не знаю, было бы лучше, если... Привет, дама. Здорово, кот! Братишка, у меня краса. Ты сидишь с посторонними котиками боеву. Кажется, я ревную. Не беспокойся, котенок. Как только она поможет с моим делом, ты сможешь облизать усы, входя в романтический закат. Чё? Круассан? Можно нам ее оставить? Прошу. Нет, кот, Рива. Думаю, будет лучше, если ты отправишься обратно в полицейский участок. Освободиться скрытно манежа Алена. У тебя есть план? Нет. Кто-нибудь должен проводить тебя обратно в цирк. Что? Я не могу быть с тобой все время. Это то, что тебе нужно, чтобы освободить своих друзей? Блин, это должна была считать Леди Баг. Я не могу быть с тобой все время, а время это то, что тебе нужно, чтобы освободить своих друзей. Но и тебе нужно где-то спать, есть. В цирке ты будешь в безопасности, и я никогда не уйду без моего папы. Постой, инспектор манежа твой отец? Пожалуйста. Он все, что у меня осталось. Он хороший человек, он не заслужил того, чтобы сидеть в тюремной камере. Если бы в вашей семье были бы неприятности, разве бы вы не сделали все, чтобы им помочь? Блин. Мы поможем тебе. Она права, Леди Баг. Инспектор манежа не должен сидеть в тюрьме. Кот. Подумай, вот он... Подумай, вот еще. Разве убийство не начали до того, как приехал цирк? Похоже на правду. Но кто убийца? Но кто тогда убийца? У меня есть одна теория. Просто в моменты до и после атаки акумы в цирке я видел тень волка. Постой, предполагаемый волк — это причина автомобильной аварии, непредполагаемый. Он настоящий. Я обнаружил его, когда он пытался убить офицера, задержавшего микроавтобус. Стоп! В большинстве полицейских машин стоят видео регистраторы, как
И если камера до сих пор в рабочем состоянии, то на записи может быть настоящий убийца. Они должны отпустить моего папу. И если этот спасенный котом офицер в порядке, он будет нашим свидетелем. Кот, ты идешь искать того... Кот, ты идешь искать того офицера и скажешь, что нам нужна его помощь. Рива, ты со мной? Нам нужно получить записи той камеры. Будет сделано, Багибу. Вау, это все сделал волк? Гляди, вот она. Кот был прав. Погоди, тут еще есть детектив. Что мы скажем прессе? Это был просто несчастный случай. Ни за что не говорите им о лесном волке. Это тот детектив. Рива! Почти быстренько, потому что у меня такое должно быть 15 минут. Азарт охоты, часть 18. Любое место получается. Чё? Ты знал? Ты все это время знал, что мой папа был невиновен. Рива, стой. Не так. Рива, стой! Ты использовал его, чтобы скрыть ошибку. У тебя с ним какая-то скверная история. Рива, довольна. Ты скрываешь тот факт, что ты лесной волк. Стоять. Ты закрой рот и сядь. Ты закрой дверь и садись рядом с подружкой. Мы увидели волка на записи видеорегистратора, сэр. И весь... не так. И весь... Во внимание, теперь говорите. Мы увидели волка на записи видеорегистратора, сэр. Мы также видели твое лживое тупое лицо, лесной волк. Сколько глаз у него было? 2 на ваша повязка. 2 на ваша повязка. Она не для красоты. Я не лесной волк. Как и мой отец. Так почему вы арестовали его? Потому что он следующая цель волка, лесного волка. Вы защищаете его? Почему вы не сказали? Почему вы не сказали мне? Вы бы стали гоняться за лесным волком, и к моему недовольству вы это делаете прямо сейчас. Он не похож на обычных убийц. Лесной волк — чудовище. И что? И что? Пули его не остановят, и он никогда не бросит начатое дело. Это значит, что офицер, которого спас кот, по-прежнему в опасности? Постой, спас? Ага, котенок удержал волка от убийства полицейского, и тот убежал. Где он прямо сейчас? Отправился в больницу, чтобы уговорить того офицера быть нашим свидетелем. Будь осторожней, кот Нуар. Отлично, спасибо огромное, что согласились. До встречи. Кот, слава богу, ты в порядке. Этот офицер, он... Как у кота за пазухой, уверяет тебя, никаких волков. Багибу, ты беспокоилась обо мне? Кот, ты должен послушать, волк собирается идти не за офицером. Ты помешала его на охоте. Ты мешала его охоте. Он за тобой! Ну, это было все. Это комикс. Сейчас скажу. Азарт охоты. Ну, и все покашки. И в каждом следующем видео я буду показывать няшную фотку. И пусть это будет вот это. Такая милая.
И всем пока, ребятки. До новых встреч, и будет вторая часть.